А еще не забывайте, если у вас запроектирована система рекуперации воздуха, то 100% должна быть подача воздуха к каминной топке или к печи. Уклон везде должен идти от дома в сторону фасада. Вся труба должна быть изолирована. Подача воздуха для печи варьируется от 60 до 150 миллиметров. Добрый день, шановные господарства, вы на моем канале Комментбай. Сегодня мы с вами поговорим о подаче воздуха для теплового агрегата. В нашем случае это для печи или для камина. У нас здесь по проекту теплоаккумуляционная печка. Для любой печки, и неважно, теплоаккумуляционная она, либо конвекционная, ей необходим воздух. Вы о воздухе должны подумать заранее. И лучше, чтобы вы подумали, когда вы делаете устройство фундамента. Почему? Потому что потом все это гораздо дороже и довольно болезненно. А еще не забывайте, если у вас запроектирована система рекуперации воздуха, то 100% должна быть подача воздуха к каминной топке или к печи. Про воздух не забываем, как мы его сделали. В нашем случае все очень просто, я вам расскажу. Эта информация будет для вас полезна. Еще раз говорю, задумайтесь, не пропустите этот момент. Это очень важно для вашего воздухообмена и для вашего микроклимата в вашем помещении. У нас здесь установлена плита, и в плиту мы сразу же интегрировали 110-ю трубу. Это изоляция. В дальнейшем она идет на 5 сантиметров выше плиты, но труба идет у нас 110 диаметра. Именно в моем случае она идет 110 диаметра. По диаметрам, скажу так, печки варьируется, подача воздуха для печи варьируется от 60 до 150 миллиметров. 150 миллиметров это, как правило, большие топки, метр, полтора, метр 20, метр 30, сам идет 150, но не во всех. Я занял золотую середину. Большинство печей идет от 100 до 125 миллиметров. 110 для меня это самый оптимальный вариант. Это стандартная пластиковая труба, которую я установил. Почему? Потому что у нее есть манжеты, потому что внутри может быть конденсат, и у меня здесь проблема с уклоном. Почему проблема с уклоном? Потому что мы попали в одну ситуацию. Уклон везде должен идти от дома в сторону фасада. Но с учетом того, что у нас есть ограничения, и мы не смогли вот этот край опустить ниже точки выхода воздуха. Почему не смогли? Потому что у нас есть ограничения по устройству канализации. И здесь везде на стыках идет резиновая вот такая вот прокладка, элемент, который, если даже здесь появится какой-то конденсат на внутренней стенке, это маловероятно, но мы делаем перестраховкой, чтобы он не начал вытекать наружу. Поэтому и была использована именно труба канализационная 110 диаметра. И вся труба должна быть изолирована. В нашем случае это идет изоляция самоклеющаяся, энергофлекс, ну и дополнительно еще прошли скотчем и вывели наружу. Здесь в дальнейшем устройство будет сделано следующим образом. Будет переходить на металл в изоляции. Но этот момент уже будет решаться тогда, когда мы будем делать именно уже печку для дома. Неважно, будете вы эту печку использовать постоянно или камин, или кратковременно, подача воздуха должна быть. И о ней лучше задуматься заранее. Потому что если вы на этой стадии не задумаетесь, то потом вы будете делать отверстия либо в стене вашей, либо в полу. А это уже другая песня и другие затраты. Для хорошего качественного горения и для хорошего микроклимата, для печи, камина, для любого теплового агрегата должен подаваться воздух извне. Хорошего настроения. С вами был Дмитрий Михайлов, Комментбай. Подписываемся на мой канал. До новых встреч. Строимся вместе. Пока.